Василий Геннадьевич. Наша семья жила в сельской местности, загородный дом. Я пенсионер, мне 85 лет. В этом доме я всегда хорошо отдыхаю, по возможности помогаю по хозяйству. Дом наш деревянный, очень удобный, хороший, имеет газовый котел, то есть отопление у нас от собственного котла. Но все-таки, учитывая, что дом стоит в сельской местности, чувствуется, что что-то в нем еще не хватает. Нет такого присущего сельской местности тепла и уюта. То есть у нас в доме не было печи, обогреваемой дровами. И мы решили заиметь такую печь. Значит, на сайтах мы посмотрели различные предложения по обогреваемым печам. И нам хотелось видеть и купить чугунную небольшую печь. Были различные предложения, но мы решили посмотреть печи в Камин-доме. Ездили туда несколько раз и подобрали себе небольшую чугунную печь. Мы получили там довольно полную информацию об этой печи. Специалисты очень внимательно объяснили нам возможности печи, характеристики. Ну и мы считали, что такая печь нам подойдет. Мы выбрали печь Гуча-Лава. Это чугунная печь, довольно компактная, стоит на высоких ножках, имеет верхний обогрев для приготовления там чая или пищи. В общем, решили, что такая печь будет хорошим дополнением для уюта нашего дома. Специалисты посоветовали выбрать такую печь. Решающим фактором покупки этой печи было то, что несколько раз производилось отключение электроэнергии. Мы в доме оставались без тепла и электричества, поэтому решили это восполнить и купить печь, обогреваемую дровами. Мы посчитали, что это будет гарантией нашего тепла и уюта. В магазине Камин-доме мы купили печь полной комплектацией и монтажом. Специалисты Камин-дома произвели монтаж печи, сделали пробный разогрев и показали нам все условия, при которых должна эксплуатироваться печь. То есть рассказали о правилах правильной топки. Мы посмотрели, как работает печь, и после ее разогрева тепло еще долго оставалось в комнате. И нам это понравилось, что печь стала таким местом дополнительного нашего уюта. И мы решили, что осенью, в холодные пасмурные дни, мы пригласим к себе друзей, разожжем печь и покажем, как она работает. Советуем тоже нашим друзьям обратиться в этот салон-магазин Камин-дом, и еще по той причине, что там очень большой выбор печей, и сам Камин-дом расположен удобно, доступно, ну и всегда ждет посетителей.